Одна инсталляция стоит 129 тысяч. И в инсталляции идут в комплекте, естественно, крепежные болты для подвесного унитаза и патрубки для подачи воды и для отвода канализации. Но собралась мебель, все обшилось, собралось. Ни один из патрубков до унитаза не достает. Ни один мы не можем теперь установить унитаз. Ищем подлиннее, отдельно где-то докупаем. То есть купили дорогую инсталляцию, и теперь надо еще найти патрубки длиннее, чтобы ее докомплектовать.